пишу тебе, любимый мой, поскольку выдалась свободная минутка. Сижу я на стоге сена и нежусь на солнышке, словно наш кот Васька на заваленке. Солнце такое, аж в глазах бело. Работа сейчас в нашем селе кипит. На сенокосе мы с девчатами, но и про культуру не забываем. Танцуем, бывает, в полях меж подсолнухов. Брехня. А еще я скажу тебе, ненаглядный мой, что душа моя рвется к тебе, как журавль в небо. Иной раз такая тоска к сердцу подступит, клещами за горло берет. Думаешь, как ты там сейчас? Какие нынче заботы? Ну, да недолго разлуки наши тянутся, еще немножко. До встречи, бесценный мой. Я на утренней на зоре выйду к чистому ручью, наберу воды в ладони, все поляны окроплю. Босиком по чистым росам, словно ветер пролечу. Заплету я солнцу косы и зажгу зари свечу. Тропинкам тонким вися, да по нежным по цветам. Пусть услышит, друг мой милый, и подхватит песнь мою, как же я ей.